Сегодня мы проверяем баг в Schoolboy Runaway. Андрей ли скажет, передавай Холибаму привет. Мне кажется, может быть, да. Давайте, вот. Та-дам. Давайте. Сидим, ждем. Забава? Есть забава? Да блин. Ладно. Эх, сейчас бы снеговика слепить. Холодрыга какая! Ну, Сейчас бы с друзьями на санках кататься. ага. Ну, блин, давай быстрее. Сейчас бы петарды взрывать. А не стоять тут как чучело. Чего? Какие петарды? Ты вандал? Ждем. Сейчас бы петарды вызывать, а у меня есть. Я могу тебе дать. Корсар 2. И стоит тут как чучело. А что это у тебя на носу? Новый год. Ахахах. Тиктокер. А что у тебя на носу? Сопля? Нет. Новый год. Ахаха. Начинай быстрее, я замерз уже. И что? Давай. Скажи, передай Холибаму привет. Как сказать по-китайски вишня? Можно я? Так, а персик? Ну, это яблоко хотя бы сказать можешь? Ну, давай. Слушай, а ты уже играл в метель? Если нет, то скорее качай. Ну, я играл. Я одну там главу прошел. Музыка позитивно играет. А прикинь, скажешь, ну ты пикми. Сейчас бы с друзьями на санках кататься. Ну, блин. Давай, скажи что-нибудь. Я уже тут 3 минуты тебя жду. Давай, блин, быстрее скажи. Что-то похолодало сегодня. Вау, салютик! Новый год. Салютик классный. Это вторая смена, это первая смена. Какая? Начинай же. О, холодрига, какая сейчас передай Холибаму привет будет, походу. Обожаю мандаринки на Новый год. Я тоже. А бутерброды с красной икрой любишь? Я люблю. У нас тут не это, новые фразы появились. Ликин Сквад хорош. Джингл белл, Jingle all the way.
Нихера. Новые фразы классные, кстати. Jingle bells, jingle all the way. Новый год, Новый год. Сейчас бы петарды взрывать, а не стоять тут как чучело. Новые фразы Андрея. Как сказать по-китайски вишня? Начинай быстрее, я замерз уже. Ладно, иди отсюда. Вот тут, смотрите. Холодрыга какая. Начинай же. Передавай Халибаму привет. Холодрыга какая. Начинай же. Передавай Халибаму привет. Вот. Холодрыга какая. Давайте в метель поиграем. Метель. Вот. Сегодня у подруги была вечеринка. Много гостей. Сейчас, подождите. Ой, Роналдо! Ой. Да ну нафиг. Су! Юджина. В связи со сложившимися обстоятельствами. Моя любимая. Ищем тут отмычечку. Вот она. А, блин. О, я знаю, я вспомнил. Вот. Тут это... Тут обнова, походу, опять вышла. Или была? О, доктор. Ко мне не подходи. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Вроде все на месте. Ага. Попалась. Подарочек. Йоу, подарочек. Это не то. А, нет, не так. Значит, от этого. Какого черта ты лаешь? Ручка. Так. Фух, слава богу. Ручка вставлена. Подарок собран. Все, вроде все на месте.
Ага, попала. Попался. Дуф. А его не смущает? А его не смущает то, что это открыто? Что-то здесь... Не смущает. Бро, не смущает. Не смущает то, что, типа, у тебя дверь открыта, хотя она заперта была на ключ. А им, походу, пофигу на меня. Ох, вроде. Взрыв для веревки, это я знаю. Стул. Стул вот сюда поставить нужно. Открутить лампочку. Ребята, берите. Ну, давайте. Типа на Юджина заходите. О, снеговичок. Тут конкретно обновили. Подарочек. 2 из 20. Тут подарочков много будет. Нужно не попасться на капкан. Блин. А, вот, все, я вспомнил. Тут смазка будет. Да, тут где-то смазка должна быть. А, все, я вспомнил. Там молоток будет. Сейчас мне нужно вернуться. Не задев. М, 680. Запомнили? Я запомнил. Либо там будет молоток, либо там будет смазка. Так, какой там пароль? 680. 680. Блин, там только деревянная рукоять. А! Топорик. Его не смущает. Ничего его не смущает. У меня топорик есть. Сейчас изи тебя убьем. А нельзя просто вот так вот открыть и топором как ему бахнуть по голове, а потом все пройти. А его не, типа не смущает то, что я... Нет у меня. Это NPC. Блин. Он ко мне подходит. Ах ты гамнюк. Да. Погоди. Чё, давай, выскажи мне все. Давай, Что-то давай. здесь не так. Выскажи. Ну, Все. на месте. Все, так, Андрейка, что ты спрашиваешь? Конечно, я не играл в Мите. Вот сейчас играю с подписчиками. Тут смазка. Ключ. Тут ключ, тут не смазка. Ключ от чего? Все, я вспомнил от чего. Опа, вот и щипцы. Кусачки. Нужно прям быстро это все делать. Я боюсь. Берем метлу. Заходим. Какого черта?
Закрываем. Идем, идем, идем. Быстренько идем. Все. Фу. Все. Сидим. Подписчики, сидим, сидим. Ребят, я боюсь, что он сейчас что-то заметит. Блин. Сколько я уже минут тут? 15 минут, нормально. Погоди. А что он? Что-то здесь не так. Блин! Все, я уже обкакался. Блин, а я не помню, какой там пароль. Блин, Руслана надо. Руслана надо. Тут ручка от этого. Подожди, смотрите. Тут где-то загадка должна быть, где она? А, где? Короче, мама, вот это и вот это. Открывает. Или вот это, или вот это. А, вот. Сидел у берега один рыбак. Он ждал полевки целый час. Как вдруг растянулись в небе, погас огонь костра из-за дождя. Исчезли звезды, остался месяц и грустный взгляд у рыбака. Да? Да. Ключ. А, это ключ от чемодана. А знаете, какого чемодана? Если вам чемодан этот открою. Прям свет. Вот этого чемодана. Тут смазка. Магнит! Блин! А я знаю, чего вот это и магнит. Вроде бы. Хотя бы он... Все, фух, я вот здесь вот все закрыл. Я там... ничего не закрыл. Он там смотрит. А? Кто сожрал мою колбасу? Погоди-ка. Что-то здесь не так. Я боюсь. Ну, вроде все. Ух. Слава богу. Давай быстрей. Дед, уходи. Уже 20 минут я с вами сижу. Блин. Света нету ни хрена. Фу! Ай, пофиг. А, ручка. Вот это нам и надо. Я чуть не наступил. Слава богу. Пока! Зацепили. Опа. Гаечный ключ. А вот так. Вот он! Вот где смазка! Ёпарасоте! Гелем с мазкой. Смазываем. Веревка. Вот для чего веревка. А вот теперь делаем так.
Вот сейчас, где нам понадобится эта веревка. А ну заткнись! Надо запереть его, когда он поднимется на чердак. Ты гад! Решил поиграть в прятки. Решил поиграть в прятки! Давай. Лох! Лошпедина! Сосо! Открывай дверь! Ха, Лошпедина не заметил. Скорее закрыть дверь на засов, пока он не пришел, и сразу вызывай лифт. Бежим скорее! Сюда. Фу. Все, всем пока.